Добрый день, в ремонте Toyota Prado. Удар заднее левое крыло. Деформация по нижней части. Точно так деформирован и проем. Проем пошел на 2 сантиметра в зоне подстопной и ниже подстопной зоны. Вот отношение 66,7, 68,6 и даже до низу. Вот, даже до вот этого узла, до нижней панели, задней панели 71,3, 70,6. По крылу нижняя часть деформирована, точно так и подстопная зона. Очень хорошо удержала удар горловина, благодаря чему и не пошла деформация дальше. Зазор равномерный, произведена срезка стекла, потому что крышка на крышке на старой стеклышко целое, крышку заменил, крышка не закрывается. Зафиксировал захватом и устраняю перекос заднего проема. Подтянувший явный перелом, перехватился плоскостью к проему крышки багажника. Автомобиль, естественно, зафиксирован за пороги, приварился к торцу деформированной зоны. Захватился гидравликой. Буду подтягивать, придавая общую форму. При подтягивании за заваренную закладную торец крыла начал разрывать. Таким образом установлена закладная вовнутрь, зафиксирована. Точно так же подтягиваю. Подтянувши на грубую угол крыла, сейчас очень хорошо видно, что замок, то есть крышка багажника закрыта на один щелчок. Вот он, как вы видите, один щелчочек. Раз, и дальше каркас не пускает. То есть вот этот весь узел, он полностью завален вовнутрь. Произвел фиксацию по мере возможности за нижнюю часть, потому что у меня перелом по плоскости. Если внимательно посмотреть, видно, вот он переломчик, вот она деформация, и весь этот угол завален туда вовнутрь. Точно так, я думаю, и сама петля. Подтянувший угол, придавший грубую форму ему, произвел такую вот фиксацию за направляющую, и точно так за нижнюю часть. Как видно, замок не закрывается на 2 щелчка. То бишь весь узел, весь каркас завален на сантиметр хороший. Как по низу, точно так и поверху. Наружная часть крыла с 0,8, а каркас хорошая единичка, может даже полторачка. Произвел перехват выше. Таким образом буду подтягивать верхнюю часть, именно часть ригеля замка. Сейчас он снят для того, чтобы зафиксироваться можно было нормально с замком, захватом. По центру петля, видите, зафиксирована за направляющую крышки багажника. Нижняя часть тоже была зафиксирована, она подтягивалась. Вот этот весь угол, он полностью завален вовнутрь. То есть ребро проема. И дополнительно еще есть плоскость переходная и именно угол. Весь угол абсолютно там завален. Благодаря чему не получается закрыть крышку багажника на второй щелчок. Открывается и закрывается на 2 щелчка. Но зазор чересчур большой. Нужно подавать нижнюю часть вовнутрь автомобиля. Отношение правой стороны, как видите, 5-6 миллиметров. 5,5, то есть 6-5 миллиметров можно ставить спокойно зазорчик. Произвел фиксацию за внутреннюю часть проема, внутреннюю часть крыла и подтягиваю. Это все дело по мере возможности внутри кузова. Размерчики замерил, как по верхней части, точно так и по нижней. Таким образом, подтянувши зазор по левой стороне и придавши на грубую, повторяюсь снова же, хотя здесь выступает, вы видите, полка. Но зазор относительно, конечно, по сравнению с тем, что был, намного лучше. Завершен ремонт крыла.
и проема крышки багажника. По проему, по крылу и по крышке проверяю, зазорчик равномерный. Отношение левой и правой стороны. Стоп установлен тоже равномерно. По проему внимательно смотрю уплотнительную резинку. Нету нигде просвечивания, потому что с наружной стороны установлена лампочка. И при любом недозакрывании, при перекосике видно щели. Крышка очень хорошо прилегает. Затеканий и попаданий влаги по проему крышки багажника не будет. Крышка открывается без напряжения. Проем завершен. Удар незначительный, но вместе с тем кропоткой, такой объемненький чуть-чуть как бы. В связи с тем, что удар пришел именно на вот эту зону, как вы видели, пошла деформация не только лицевой части, которая с 0,8, но и даже каркаса проема. И вот этот угол весь полностью завален был вовнутрь, точно так, как и проем. На ровном месте пришлось сделать 3 плоскости. Так что до новых встреч, всего хорошего, жду вас на канале, буду рад вас слышать, рад видеть. Если что-то не то, обязательно пишите, говорите.